снаружи. Это же хорошо. Куда палатку Куда ставить? еще лучше? Плавать в лесу будем. Пробиваем дорогу. Какой чистый Рэ. Ну вот и небо голубое. Солнышко вышло. И мы нашли себе полянку. Какое крутое место. Санечка, как всегда, умеет найти. Тучки еще ходят, но они должны уйти. Сейчас будем располагаться. Красота. Фаербена нет. Тучи еще ходят. Но дождя уже пока нет. Какая красота. Тишина. Сонечка добывает дрова на вечерний костер. Ага. Вот это ты силач. Какую траншею протащил. О, как говорят, старый конь борозды не портит. Просеку сделал. Сделал борозду. Молодой. Танцевал. Ого. Дай-ка лучше волока притащу. Ты уверен, что его сейчас уже надо ложить туда? Не, сейчас мы его положим, чтобы он просох. Такой интересный, как человечек. Ложись, грейся. Человек без головы, с короткими лапками, ручками. Ух! Good job. Ух. Викинги. Russian bear. Русский медведь. Наше мяско. Looks good. Дан. А здесь где-то картошечка. И картошка, и кукуруза, все на костре, и такос. Еще и кофе тоже на костре. Мы прячемся кушать наш завтрак, обед, ужин под беседку. Ну вот и снова дождь. Собираемся уже? А, кошка. О, там чуть-чуть небо голубого есть.
У нас снова дождь. Классно. С Рождеством. Челюсть нашла. Интересно, такая вона. То, как всегда, все хорошее заканчивается. Палатки собраны. Костер затушен. Все, последняя вода. И домой. Ты. Человеческий. Ну, Да. Вот раз видишь, вот смотри. ребро, Это глаза, глаза. потом шея. Это динозавр. Нет, это таз. Таз, а вот голова вот здесь была. Ну, Да. фантазер. Вот ребра. Посмотри, какой длинный был тринозавр или какой-нибудь там. Смотри, слушай. Это другой. Это продолжение, Вот это ребра. хвост. Смотри, это какая-то была рыба огромная. Динозавр. Это таз, вот кости вот здесь, вот, видите, ноги были. Вот ребро, вот второе ребро. Вот Это отсюда корова, ребра. наверное. Не корова, человеческий. Да ну, человеческий это слишком Ну большой. как? Ну, Вот средний- смотри, как я. Но это сильно большой для человека. Большой человек. Тем более, да. Тот единственный гриб, который мы нашли. Мощный опенок. Ладно, пусть размножается.